А чем занимается Жора? Чем занимаюсь? Шашлык на передовой. Вкусно, полезно, главное. Свежий воздух, природа. Костер. Хорошо. Перемирие все-таки. Да. Как будто перемирие. Они там стреляют, что-то непонятно. А мы шашлык жарим. А мы шашлык жарим. У нас патронов лишних. Зачем выкидывать? О, Ой, да. баба, сейчас стреляют придурки. Укропские. А нам некогда стрелять. Мы шашлык хотим покушать. Уже время такое позднее. Пора поужинать. Вот, бойцы хотят шашлыка. Предновогоднего. На Новый год еще шашлык сделаем. Вот. А эти хай там давятся. Непонятно. Непонятно. Запах сейчас пойдет. Может потом пригонят там БТР, там, я не знаю, танк. За танк дают 2 поросенка. За БТР могу шашлыком угостить, шурпой накормить. Так что мясо есть, хай подгоняют. Все равно оно минуло, слышишь, зря стреляют. Да. Куда они стреляют? В небо, вон. Трассера светится, что они там делают, непонятно. Птиц гоняют, таких тут уже нет, ё-моё. Птицы кончились, они их уже перестреляли всех. Думают, наверное, напугать или что-то там. Непонятно, что они там делают. Кого пугают? Непонятно. Наверное, сами себя, наверное, кто-то из них пукнул. О, Ага. шквальный пошел. Видать, ежик побежал, не ежиков обычно пугают так сильно. Ой-ой-ой. О, хорошо пошло. Наверное, 2 ежика побежало, они теперь шквальный огонь открыли. Ну а что ты сделаешь? Каждому свое. О, пулеметики. Хай стреляют, им скучно. О, КПВТ. Ну а что, у них укропов, патронов там, наверное, лишние есть. Хай стреляют. Америка подгоняет. Хай стреляют, у них же там за границей им поможет, как говорится. О. Аж как музыка почти. Сейчас танцевать начну. Сейчас вот шашлыка пожарю, покушаем. Шашлык, зеленый чай, на ночь вообще песня. Жора, я знаю, ты не хочешь дают врага преимущество, но могут дать твой рецепт на шашлык. Потому что это известно, что ты даешь очень вкусно. Ну как? Главное что, свежее мясо, перец, лук. Ну, укроп не ложим, ну, вонять будет что-то. Только испортится все. А так самое главное соль, перец, лук и свежее мясо. Ни в коем случае не уксус, ничего, потому что это выжигает мясо. Ну, то есть будет невкусный. Вот, сейчас он уже промариновался отлично. Это еще днем подготовили. Сейчас пожарим будет. Попробуешь пальчики, говорится, оближешь. О! И пахнут. Тяжелым бьет. 30 миллиметров пушка. БМП-2 стреляет. Ну идиот, ну куда они стреляют? Мы шашлык жарим, они стреляют. Зачем? Портят мне вечер. Потому что ты не угощал, Жора. А, так я же предлагал, я даже в микрофон как-то раз объявлял, там, не раз, несколько раз там. Что, приходите, укропы, там, все, БТР там, привозите шашлыка, шурпы дам горячий. Накормлю, все, спать уложу. Там, ну, если танк пригонят, конечно, я могу поросенка дать, там, барашку, там, что хотят. Ну, все найдем, хай привозят, там, нормально, с быка только, чтобы уже все было нормально, рабочее, чтобы. Не так, как они доезжают, но 100 метров проехал сюда, голову. БТР называется. Нет, она хорошая, нормально, в рабочем состоянии. Могу мясо дать, конечно. Я не жадный человек. Бойцы тоже мои поделятся. Ну, да, с удовольствием. Какая им разница, они быка выкидывают в небо, то ли нам принести. А мы накормим уже, так уж и быть. Что они с голоду там бедные пухнут, мальчишки, блядь. О, хулиганят. Вот. Они, наверное, просто, ну, видишь, костер горит. Вот. Они же знают, что я всегда или шурпу буду варить, или шашлык жарить. Все, их начинает жаба душить, зеленая такая.
У них там больше, наверное, ничего нет похавать. Они начинают стрелять. Что? Ну, идиоты. Пришли, попросили, сказали, дядя Жора, там, дай шашлычка нам. Все, что ж, мне жалко, что ли? Что ж мне дать? Ну, мать, сырая косточка. Вот. Боги кидают. Нервничают, обиделись, сюда. Запах-то идет, дым, костер, хорошо. С АГС начинают бить. Ну, дураки. Сейчас уголька О, теперь можно угольки. О, смотри. Вугілля, йоханий бабай. Укропские вугілля. Че вугілля, я не пойму, если это уголь обычно. Вугілля. Это ж надо понаписать такую гадость, непонятно. Странно, конечно. Написано вугілля, а смотришь уголь, ё-моё, древесный. Странно. Интересно. Жора, что ты предпочитаешь? Шашлык или стрелять? Что для тебя лучше? Шашлык, конечно. У меня в мирное время своя шашлычная была. Шашлыки. Шашлыки это хорошо очень. Почему так украинские страны не приготовят шашлык? Почему они стреляют? Да ну они ж боятся, они сидят там в своих этих блиндажах, окопах. Думают, что мы к ним идем, а мы никуда не идем, зачем нам куда-то идти? У нас приказ пока мы сдержать позицию, чем мы куда-то пойдем? Мы шашлык жарим спокойно. Хорошо, все спокойно. Они только вот тишину нарушают, слышишь, что творят? Бах-бах. О, тяжеленькое что-то. Они хотят испортить нашу Да, вечеринку. они хотят вечеринку испортить, идиоты. Они сами не могут. А их жаба душит, что мы можем. Вот. И поэтому стреляют. Пускай понервничают. Сейчас запах как от мяса пойдет. Сейчас угли чуть-чуть прокалятся. И будем жарить, будет пахнуть так, ой, на все пески. С ума сойдут просто от аромата одного. А никто не кормит украинский? Или что? Да ну, кто их знает, ну если бы кормили, они бы так бы не воровали, правильно? А то они грабят людей. Забирают все подряд. Не дают людям спокойно жить. Чего вот это вот перестрелки такие устраивают, непонятно. Куда они стреляют вообще? 80 миллиметров. 82 миллиметра падает, да. Ну нервничают, нервничают. Не нравится им, когда я шашлык жарю. Оно ж пахнет, представь. Они с ума сходят от аромата, а прийти не могут. Плохо себя ведут, сегодня будут голодные. Але, как возник вкус шашлык на передовой? Какая разница, чем передовой шашлык и шашлык в городе? Какая разница? Здесь веселее шашлык. Веселее подразнить украинцев. Они там сидят голодные, друг друга едят. Каннибалы. Ну да, змеи уже не водятся. Змеи не водятся, Ежиков холодно. всех перевели. Русский морозец-то О. для украинца, он не Что-то очень. сильно раскидались. Но они голодные, наверное, да? Конечно, ну что, они там тушенкой давятся, черти. Хай давятся. А мы так, шашлычком так, по чуть-чуть побалуемся. Видишь, еще больше разозлились. О. Сильно. Наверное, зайдите в укрытие пока, а мы еще пожарим. Ну, сейчас мы позовем, когда будет чуть-чуть тише, сильно они разбушевались. Чтобы сюда, я переживаю, танк не стрелял, они часто стреляют. А то за шашлыком приедут. Да, да. Просить. Давай, Грэм, заходи. Мы Хорошо, пока Жень. здесь побудем, заходи. Хорошо. Чтобы ты не был опять у меня. Да.